Друзі, наша творча група рада нові зустрічі з вами. Сьогодні ми продовжуємо мандрівку світом хореографічного мистецтва. Герої цієї програми, початківці їм лише 5 рочків. Про результати свого творчого пошуку сьогодні нам розкажуть учасники хореографічного колективу Золотий колосок. Забываем улыбаться. Договорились? А Я как меня Все, умнички мои готовы. Будем танцевать, улыбаться будем. Улыбаться будем. Для малеча – найменші вихованці колективу. Тут на сцені Тарнівського центру культури та дозвілля Софія для когось з них відкривається шлях у яскраве творче життя. І як квочка опікується своїми жовтенькими пухнастиками, так і дорослі сьогодні для цієї дітлашні розкривають чарівний світ мистецтва. Дітки-дітки, а хто ви такі? Ці полонки. А хорошие цыплятки или послушные, или непослушные послушные. цыплятки? Послушные. Послушные? А какие цыплятки вообще бывают, как вы думаете? Желтые. Зовтые. Желтые. Какие-какие? Желтые. А еще какие? А цыплятки веселые? Да. да. А что они должны делать, на сцене, цыплятки? Они должны танцевать и делать приятности людям. Це а що такої приятності, папі? Приятності дівить все. Просить мама курочка. Це непосидюча маленька курча звуть Таюша. Їй лише чотири рочки, але співати, танцювати та веселитись любить понад усе. А ще дівчинка розповіла по секрету, що традиційно свої таланти вона представляє у садочку. Все там делаю, играю, учим и все там. А что учите Таисия? Песенки всякие. И все мы учим в садику. А какая песенка самая любимая? Моя любимая сын кузнечик. А ты нам споешь ее? Да. А ну. кузнечик, зеленый огудочек. Меня зовут Владик. Мне 6 годов. И фамилия Любецкий. Так, ты узнаешь еще про маму? Прочитаешь нам? Мама, папа, дед, бабуся, Всех назву, не помолюсь, Старший братик и сестричка, Нас семейка невеличка. Молодец. Ми живемо в Коларово і дитину хочемо щоб вона розвивалася, і тому ми її возимо сюди. Для батьків, для родичів це дуже велика радість, коли в дитини здібності, коли дитина сама хоче розвиватися в цій галузі. Ми пішли на танці в трі з половиною годика Прийшли сюди, тому що ми, ми півдва пашли. Ну ніхто нас не брав. Ми танцювали все время возле зеркала, це зіркала нас любиме заняття. А деркала нас тінуть от... нельзя, навіть саушки. время танцует, музыка, она музика, все всі пісні ню любимые, <гум> Так що нам подобається. Хореографія прекрасна царина гармонії та емоцій. Тут кожному знайдеться місце та роль. А побачити та відчути свого вихованця справа найголовніша. Саме з цього починається процес спілкування з маленькими підопічними у молодого керівника Юлії Любецької. Вона завжди усміхнена та привітна. А малеча щедро обдаровує свою Юлію Миколаївну любов'ю та дитячою довірою. Ідея колективу, прежде всего, це було дати можливість дітям із сіл спробувати себе. Потому что, к сожалению, база культурная не всегда развита. Не во всех селах есть дома культуры. Если есть дома культуры, не всегда есть танцевальный коллектив. Но мы столкнулись с тем, как бы Надежда Валерьевна всегда потренировала Жахневый район. И как бы это была проблема, что есть очень много талантливых детей, но нет возможности. Поэтому мы сделали акцент, и опять же с помощью Надежды Валерьевны дети смогли приезжать к нам в коллектив. Поэтому у нас занимается очень много деток из Каларова, Зайчевского, Капустина и даже из Константиновки. К нашей радости оказалось, что дети, которые приезжают из района, они очень трудолюбибы, работоспособные, очень творческие. Может, в силу неизбалованности, как бы, я даже не знаю, но они с такой душой к этому относятся, и они, наверное, меня и вдохновляют. Наші лялічки відтанцювали, і зараз час познайомитися з ними. Адже у кожної ляльки є своя улюблена лялька. Так, дівчатка? Да. Так. А ви розкажете про свої улюблені лялічки? Да. А ви знаєте, як їх звуть? Да. Ну давайте розказуйте. Мою куклу звати Даша. Мою звати куклу Роза. А ти розкажеш про свою розу? Так. Да. Ну, Розкажи, яка. вона? Она у нее длинные волосы, как у меня, и у нее волосы двухцветные. Ты сама выбирала для себя куколку или это подарок? Мне подарили. Какая-то маленькая кукла. То есть она совсем-совсем пупсик? Не, не пупсик, она Барби. Мою куклу зовут Влада. А ты можешь о ней рассказать, какая она? Э, у нее розовое платье, э, у нее белые волосы, у нее глаза почти как у меня. Ой, ну ты очень красивая девочка. Мне подобается танцевать, потому что у меня красивая броня, как у моей лялечки. А как твою лялечку зовут? Соня. Что тебя привлекает еще, кроме танцев? Рисование. О чем ты любишь рисовать? В моей семье и доброте. А что такое доброта? Доброта это когда радость, любовь. Слушай, а откуда ти знаєш о доброте? Хто тобі розказав, що существует доброта в этой жизни? Мама. А це ще одна Катя Катерина Трифонова. Їй 9 років. Дівчинка відвідує колектив з чотирьох. Світ творчості захоплює її варіантами можливостей. І її роздуми стосовно пошуку себе доволі цікаві. Я люблю рисувати. Іногда вот, слухаю музику, петь. Ну, не сильно получается, ну, нормально, я думаю. еще я хочу в музыкальную школу, играю на домре. Иногда там пою по словам, рисовать я умею, вот. Мне заинтересовало портреты рисовать, и у меня вот э, хорошо выходит. Я вот всем показываю, и они вос восхищаются мной. Прям восхищаются, да? Угу. Честно, больше мне нравятся танцы. Почему? Потому что э, я люблю мелодию слушать, и это мне дает фантазию, еще такое разное. Мне нравятся всякие костюмы, что подсказывать кому-то какие-то идеи. Например, вот когда я еще ходила только три года, в средней группе была, я, мы вот э, танцевали Сережку, и я вот э, сама придумала... Там движение, вот это вот. <laughs> да, и мы. И Юлия Николаевна, ей понравилось это движение, и мы вот в танце теперь в этом то есть я могу сделать вывод, что ты в будущем будешь классным хореографом? Ну, можно так сказать. Я увидела динамику ее развития очень положительную. В том, что вот даже когда дети стоят на линейке, вот в первом классе, особенно если дети стоят так, то Катя стоит сразу видно осанка, как бы танцы сказываются очень хорошо. Обязательно надо прислушиваться к ребенку и, конечно, смотреть на способности ребенка. У нее есть способности, поэтому я ее поддерживаю. Если она желает, то мы, конечно, способствуем. Мы Евгения и Валерия Машновы. Нам сколько лет? 6. Нам 6 лет. Мы стояли у самых истоков еще когда э, Юлия Николаевна организовала э, школу раннего развития для детей, пригласила нас заниматься мы с полугода там. Юлия Николаевна у нас умеет увидеть это в каждом ребенке, индивидуальность, и раскрыть ее как надо. Огромное спасибо ей и человеку, который взял нашу свою семью это, на, на одежде Валерьевне. Директор золотого колоса они нам шьют костюмы. Большое спасибо им за это. Они нам дают возможность выступать на больших таких сценах, как театр Чкалова. Ну, вот, Софии даже тут все равно очень даже хорошо. Так, насправді нове дихання отримало творче життя колективу, коли п'ять років тому долею цих діток стала опікуватись відомий миколаївський підприємець Надія Валеріївна Іванова, яка завдяки депутатській діяльності останнім часом багато уваги приділяє підтримці талановитої малечі. Нові костюми, концерти, участь у фестивалях для когось з цих діток засяяли далекі зорі яскравих можливостей. За 5 років роботи колектив неодноразово перемагає. ...на заходах обласного рівня, за плечима сольний концерт у Очакові, а також абсолютна перемога у районному конкурсі дитячої та юнацької творчості Золотий паросток. Село всегда было колыскою, колыбелью национальной культуры, колыбелью национального творчества. Конечно, в этом ракурсе мне очень хотелось, и видя, что я могу себе как мама позволить немножко больше, и могу поддержать деток, и тем более могу поддержать деток, ну, как говорят, социальные детки, да, те, у которых родители сегодня, или у которых даже нет родителей, бабушками воспитываются, у меня не могут себе позволить там дорогие костюмы пошить, куда-то поехать и так далее. Поэтому решение поддерживать коллектив от АДА, Я, оно возникло, как бы оно пришло само со временем, с тем, что мне хотелось, чтобы они красиво выступали. Они красиво, они все тянутся. Со временем произошел такой отсев, что остались детки, те, которые действительно это любят. Они действительно творческие. Они все красивые и хорошие, поэтому мне, естественно, хочется их поддержать, их показать всему миру. Подумайте, как это прекрасно, что они не занимаются гадостями, не сидят в компьютере подолгу, а занимаются искусством, танцуют, поют, играют на инструментах. Это же прекрасно. Власне кажучи, саме завдяки цій красуні все і відбулося. Настя Іванова займається у колективі з шести років. Каже, що сьогодні це вже величезна частина її життя, наповнена яскравими барвами, емоціями і, звісно, любов'ю. Це тепло рідних сердець, який вже пов'язує не тільки танець. Для мене дуже важливо, що росте мій колектив і разом з ним. расту и я. На сегодняшний день моя профессия, она не связана с хореографией, а хореография очень важна для детей, для малышек, для девочек, для нас, девушек, для женщин, потому что она помогает нам раскрываться, показывать свою я, показывать нас в обществе. И самое главное – это передать себя, свои эмоции, все, что я чувствую, передать это зрителям, так как это для нас, для выступающих очень важно, чтобы мы видели их улыбки и слышали их аплодисменты. Там, где светится душа, где краина солнца и добра, там заграй музыку, грай, мою песню просто заспевай. И свое серденько на А моя любовь живет. Меня зовут Писельникова Люба, мне 12 лет. В этот коллектив я уже хожу три года. Мне понравилось их выступление, и я захотела прийти к ним. Хореография занимает у меня второе место. Она для меня очень важна. Мне нравится этот коллектив. Наш хореограф для нас, для меня как вторая мама. За три года я научилась не стесняться, я научилась не стесняться людей. Мне очень нравится выступать на сцене. Меня поддерживают друзья, приходят на концерты родители. Меня зовут Мирослава Соловьева. Мне 13 лет, я проживаю в городе Миколаеве, учусь в школе номер 32. В этом коллективе я занимаюсь уже один год. Меня сюда привела мать, сделала такой подарок на день рождения. Це теж обожнює цей колектив, він дуже душевний, сімейний. Сьогодні дуже модно бути українцем, незважаючи на ті обставини, які відбуваються в Україні та за її межами. Ми маємо відроджувати культуру, традиції та звичаї наших предків. Народний танець дуже красивий, він правильно виспитує дітей, естетично виспитує дітей. Дуже важливо не забувати корні, не забувати традиції і не потеряти це. Краса національного танцю, ритміка та грація. Саме у цьому напрямку працює колектив сьогодні. Магія народної музики, а ще наш південний колорит виливається у цікаві творчі знахідки. Саме так народилася ідея створення свого варіанту болгарського народного танцю. Адже хто, як не жителі Тернівки, добре можуть передати всю красу та забарвленість болгарської культури. Сейчас самым знаковым таким событием, которое нас ждет, это, конечно, поездка в Болгарию, в город Коварно, на фестиваль болгарской культуры, так как мы очень интересуемся этой культурой, мы дружим с болгарским обществом, которое возглавляет Анатолий Воль Волча. Мы с ними сотрудничаем, ставим подтанцовки под вокальные композиции их коллектива Чучелички. И сейчас мы готовимся представить наш город Николай, в особенности, э, Терновку именно в Болгарии, с нашим болгарским танцем. что мы станцевали болгарский танец, и вот так как я не болгарка, и мне очень интересно познать ихнюю культуру, то есть все традиции, это есть интересным. Есть также интересным то, что вот все движения, то есть это очень быстрый, энергичный танец, в котором ты полностью раскроется можешь. Я живу в селе Константиновка, и когда-то Юлия Николаевна приезжала к нам. Она вела нам концерт, ну ставила там и концерты и танцы и я ходила с удовольствием я не пропускала ни одной ни одного ни одного занятия и также так как я ходила очень часто в школах я тоже ставила какие-то номера танцевальные всегда принимала участие и вот как-то девочки перестали ходить у нас в селе на танцы, ну, а мне хотелось. И я все-таки решила, что буду ездить в город и заниматься в городе. У меня стремление к танцам еще с детства. Меня водили в много групп, я занималась тоже разными танцами. Но вот как-то у Юлии Николаевны я прожилась. Меня зовут Юля, мне 15, и я уже хожу около года в этот замечательный коллектив. Ну вот он мне помог как бы показать всю себя, потому что я до этого не могла, но вот это я нашла свое. Как бы мне очень нравится, и я хочу продолжать это делать мы показываем, как мы гордимся тем, что мы болгары, и то, что у нас есть такие предки, что у них такая культура, и что у них именно вот такие вот национальные костюмы, танцы. И для меня это как бы честь быть этой всей частью. Я также из болгарской семьи. Мой папа болгарин, и он учился в Софии, в институте. И благодаря болгарским танцам мы можем э, передать этот колорит болгарского народа, также э, передается колорит костюмами болгарскими. У нас они болгарские, поэтому нам даже легко передать атмосферу. Для того чтобы глубже узнать э, культуру Болгарии, я хожу в воскресную школу, где изучаю э, язык болгарский и историю. Ассим Настя, ассим ученичка от Николаева, ас вас от Бича. Что это значит? Меня зовут Настя, я учусь в Николаеве, я вас люблю. Наш коллектив – это одна большая семья. Очень дружная, очень веселая. И, наверное, действительно все горести и радости мы вместе. С любой проблемой девчонки приходят, родители приходят. Мы собираемся, как-то стараемся поддержать друг друга, решить. И именно поэтому я даже не считаю это своей работой. Это моя жизнь. И все они мои детки. Конечно, мне хочется, как, наверное, любой маме, чтобы они были красивые, чтобы они были здоровые. Танцы в этом помогают. Я уже вижу, как мои девчонки превращаются в девушек с красивой осанкой, с пластикой рук, с красивой походкой, с улыбками на лице и умением себя держать. И это, наверное, вот благодарность за мои труды видеть этот результат, что они расцветают. Я знаю, что они будут здоровы, я знаю, что подрастающее поколение берет с них пример, малютки, и стараются, и, наверное, будет все так же. Очень не хочется с ними расставаться. Хотя понимаю, что все они вырастут и заведут свои семьи, и, наверное, это уже останется как хобби. Но мне приятно удивляет, что некоторые из них хотят продолжить. Продолжить учиться, становиться хореографами. Я приложу все усилия, чтобы помочь им в этом, чтобы найти себе помощь в дальнейшем как репетиторов, партнеров уже, наверное, чтобы развивать эту культуру. Світ дитинства стає яскравішим, якщо поряд з дитиною є небайдужі люди, які і додають у цей світ барфі кольорів. Сьогодні колектив Золотий колосок розвивається і будує плани на майбутнє. Тож побажаємо їм цьому успіху. А з вами дорогенькі прощаємося до наступної неділі. Пока-пока.